Я ведущий научный сотрудник Национального музея Киевской картинной галереи. Работаю в музее более 30 лет, занимаюсь графикой. В понятие графики входят э, такие собрания нашего музея, как Михаил Александрович Рубель, Василий Васильевич Верещагин, графика мира искусства и многие-многие другие шедевры, которыми обладает наш музей. жизни и творческой судьбе Врубеля Киев сыграл огромную роль. Э, многие улицы и храмы города помнят звуки его голоса. И, собственно говоря, проект «Киевские адреса Врубеля» об этом. Мы хотим напомнить об этом коротком, но очень ярком отрезке времени в жизни художника и в жизни города. Киевские адреса Рубеля это интереснейшая тема для исследования. Например, факт и обстоятельства проживания художника в местности Кинь-Грусть, который лишь косвенно мельком упоминается некоторыми биографами, получили более подробное освещение в новом проекте. непосредственное и деятельное участие э, принимала в этом проекте Ольга Друг, автор многочисленных трудов по истории города Киева. Без ее архивных изысканий этот проект не смог бы состояться. Известно, что Врубель посещал Киев неоднократно, можно сказать, регулярно, с 1897 по 1900 третий год. И мы не только расширили список киевских адресов художника, но и дополнили аннотационные материалы, путеводитель к выставке, сведениями о тех людях, с которыми Врубель встречался, был знаком, и тех, которые стали прототипами некоторых его произведений. Мы уверены, что этот проект не оставит равнодушными ни тех, кто любит Врубеля, ни тех, кто любит Киев.